Студійна частина нашої програми сьогодні буде особливою. Ми вирішили влаштувати творчу зустріч. Отже, вітаємо у нашій студії гостей, неймовірно, талановиті сучасні молоді поети нашого міста. Пропоную познайомитись ближче. Впевнена, буде дуже цікаво. Витаю вас и судьи, да вы шукаете это натхнение Як вы в Я не ищу вдохновения. Я с течением времени все больше и больше начинаю верить в то, что у меня на самом деле есть какая-то антенна, которая а принимает. Может просто нет просто вдохновения. Точно. Ну не знаю, вот мне казалось, что вот как-то есть просто какая-то эмоция. То есть ну как вот нормальный человек, ему там плохое настроение, он пошел там кому-то. Разбил лицо, разбил посуду. <laughs> Замечательно. Может <смех> быть, <смех> это так тракту... Можно так трактовать, Нет, да? просто вот смотри, допустим, мне там плохо, да, я там иду, что-то делаю такое. А бывает, когда ты свою эмоцию не можешь никак устаканить, и ты ее выносишь на бумагу, на, там, не знаю, на нотный листок. А как же этот челк, ты такой ночью просыпаешься вот и вот такой начинаешь я не договорила, что потому что вот у меня бывает такое очень часто. Я ложусь спать, и у меня всплывает какая-то строчка в голове. И я не контролирую весь процесс. Я уже перечитываю его, когда дописала. Я не могу контролировать. А потом уже, уже я могу его вычитать и где-то править. Срома. Алексей, вот, я тоже это вдохновение – Это стереотип, что все же есть. Не, ну я вот просто, опять же, тоже, как бы, вдохновение, это, ну, лично для меня, как то, вот, то, что колена говорила по поводу, там, устоявшегося слога, то есть тоже какое-то такое устаревшее понятие. Но вот я бы так сказал, просто вот как-то в жизни что-то происходит и какие-то яркие моменты ну, вот выделяешь из всего как бы, хода жизни и ну, просто их записываешь что ли. Вот. то есть никакого вдохновения речи не идет просто запиши с то как что видишь просто с нами сказал я думаю что во-первых вдохновение оно всегда присутствует потому что это Некий такой... Не, ну ты, знаешь, если ну, сказать с той стороны, что просто, знаешь, вот человек вдохновленный и все, то есть по жизни вот идет вдохновленный. Правильно, Каролинка сказала, что это вот какая-то вот антенна, которая она посылает. Да. Э лучи космоса, я не знаю, как кто хочет это, это все называть. Всем Чай, компьютеры. Вот. Цены это невозможно объяснить. Вот, видите, у нас вот, мы сидим, мы не можем как бы... Я уверен, что это Вернадский его теория на сферы. Все мысли великих по всему миру возникают, и вот есть какой-то действительно этот космос, в атмосфере блуждают мысли всех великих, они начинают какой-то синтез происходить, и мы как-то поглощаем его и отдаем свои мысли. Саша, как у вас при написании? Это спонтанно? Че вы седаете Пышет-то специально. У вас, я говорил о вспышке такой, да, что ночью. -то. Это буквально все что угодно. И книга может быть, и может какое-нибудь происшествие. Это неконтролируемо, да. Если вот вопрос поставлен так, то я не могу это контролировать. Хочется, это нужно выплеснуть, и вот ты будешь ходить потом несколько дней и смурной, пока ты не выкинешь это из себя, что ли. Не даже. Образ сучасного поэта, молодого, он? Свободный. О, вот я Свободный. Протестантский, бунтарский будет, наверное. Oh. Что <с concern> ну, конечно, да. но я ждал so, этого. <с babble> я прорекламировал недавно. наверное, на особо не меняется. В каждом веке вот просто это кто-то, кто старается выделиться. То есть выделяется он теми способами, которые не характерны для времени, в котором он живет. Частно эти поэты сами себе, че все ж таки есть какое то угруповання, че ей какая-то группа, спилка. Мне кажется, мне кажется, поэтов создает общество. Есть люди, которые пишут стихи, но они могут не считать себя поэтами. Угу. Есть общество, которое на своей волне выбрасывает этих писателей, да, которые вот, рифмуют слова и строчки. И делают из них поэтов. Ну да, можно и под этим углом смотреть. Для вас это просто хобби, захопления Скорее способ реализовать себя ну, все-таки наверное хобби потому что вот по-моему особо денег это никому не приносит что полностью, да. да. полностью вы через свои верищи выражаете себя раскрываете ну кто по-разному я допустим частично выражаю себя путем декламации того что я написал как я так, если сказать по поводу выражать себя, если э, человек сможет себя полностью выразить через э, написание там чего-нибудь, то как бы то зачем уже дальше жить? То есть, ну, то есть это как э, во время, то есть написания, то есть ты с каждым с каждым текстом, то есть с каждой строчкой, то есть все больше и больше себя открываешь, но ну, а конечная цели достичь Потом. как бы, ну ты как значит, значит предел в бесконечности. Вот, например, если я пишу версии, я там молодая людина, каким чином я могу вас найти, каким чином я могу с вами познакомиться и ну, приєднатися Простите, Катя, вы не по адресу, мы не талантливые. Просто неправда, Мы на улице собирали, шли давно. Это же скромность красит. что мы говорим, мы живем в веке интернета. Куча людей, которые мы не знакомы с ними, например, и они еще не выступали нигде, но их читают и их знают. И потом уже находят по этим пабликам, которые у тебя в социальных сетях и потом приглашают и привозят даже. Хотя до этого они не могли принимать, например, не принимали участие в тех же литературных конкурсах, как мы, например. Там будет литературный слэм, или что-то другое. А так интернет – это вот то, что средство коммуникации, которые практически все в нем. Это там это можно найти все, что угодно. Друг друга, друга там вот присылает тебе какую-то встречу, где ты никого не знаешь, но вот, в принципе, можешь прийти что-то новое для себя открыть. Я пришел на литературную, например, вечеринку, первый раз узнав о ней тоже в интернете. Случайно попав, прочитав, что там приглашают, можно, прочитал правила, пришел, попробовал себе. Дальше завязалась. Рома, насколько активным является рух у молодых поэтов? Движение, да, вот это поэтическое, оно очень сильно набирает оборот. Даже последние несколько лет. <ролес> да, Несколько. <ролес> <ролес> да. <ролес> Причем получается, что качественнее не становится, <ролес> потому что ну. изначально <ролес> как-то <ролес> это было. Такое... <ролес> <ролес> ну когда количество переходит в качество, собственно говоря. Да, да. Я согласна. Взагалі, у сучасному свите для молоди, поэтично творчество, она в виде храни важливу роль. Просто это с... возможность понять, что ты часть чего-то большего. Мы все стремятся вот к чему-то, чтобы не, не быть одному. Очевидная ну, да. субкультура получается. Но это, это, нужно... это какое-то перерождение Элитарное. предыдущих вот этих поэтических вот, э, организаций, mm -hmm. да? Вот. Ну, ну, правда, я порой так взгляну, на, вот, когда мы на каком-нибудь там вечере или тусовке, что-то как-то, и вот все такие прям даже... Вот как вечер в Бомэре, да? Вот помните, вот. на театре, когда такой тоже Паша, да, ну не, Япония, да? да читал с этих подмозгов, мне так это напомнило там эм, Есенина с Маяковским в сериале «Есенин». Mm -hmm. там, да. нас, там, куча людей, 300 <кх> человек примерно смотрит, и он с этой сцены вещает. Это а в взагалі, очень, очень каким интересно. это все отбывается на литературной встрече? Вы читаете версии Какой фор аудитории? Какой, да? какой формы? Да, разные да, форматы разные, форматы, разные форматы, есть. форматы есть. Это могут быть солянки, может быть чисто сольные вещи, может быть с музыкой. Все, может быть, литературный конкурс сейчас очень популярны разные. Да, очень. То есть, когда ты не не думал, читаешь, конкурс. тебе люди ставят оценки, и ты как бы узнаешь качество. Что думают о тебе непосредственно незнакомые слушатели? Так, я гадаю, что нашим глядачам, там, мне особисто уже хочется послушать все таки вашу творчество, узнать о вас поближче, поэтому пропоную сейчас почитать версии Ты укладываешься в моей голове котом, в нежный морчащий клубок. Я не знаю, что будет потом, но я знаю, что будет теперь. Мы те, кто бегут под дождем с счастливыми лицами. Мы те, кто проживает друг друга и день за днем друг другу стремится. Свернувшись в сердце моем молоком, ты в нем поселилась и начала биться. Спасибо. Кто из вас знает, что значит место в в душах без причины? Я хвалюсь. Сегодня мой выступ для чергового мужчины. Хто з вас знає, що значить кохання без прикрас романтичних домішок. Присягнувши, що це раз останні, я знов намалюю посмішку. І я щоночі фарбую нові наплю... Яночі фарбую вії. І мені наплювати на принцип, знаєш, мамо? Навіть повіє. Іноді мріють про принців. Не дыши мне в спину, что ты зверем крадешься, идешь след вслед. Прячешься за деревьями, ходишь по серпантину, знаешь, надоело уже. Уже столько лет, как нет тебя. Я забываю уже тебя, значит, не судьба. Пусть другой тебя целует засос, а я, я даже запах твоих волос, цвет глаз, частоту смеха. Вот потеха, не помню, запомнил только наши войны. Из глаз твоих искры наши нелепые игры, особенно твоя любимая русская рулетка. Помнишь, как мы играли деткой? Чтобы было интереснее, ты добавляла еще пули. А когда я выживал, ты, улыбнувшись, награждала меня поцелуем. И так круглые сутки. Ты в эйфории, я в трепете, а ты все шутишь шутки так фамильярно. А вы еще потерпите, когда терпение на пределе. И затуманился рассудок в теплой ванне твоей вены за сосудиком. Сосудик, когда мне станет все равно уже открою твой ЖЖ, там твой последний пост. Так бесконечно прост. Ты пишешь, я им дорожу, я вдоволь пошутила. Сегодня расскажу, что заряжала холостыми. Спасибо. Я мыслю. Я не железо, я не скорсезе, значит, мыслю примитивно, невинно. Кто-то скажет, что любит играть в прятки, переворачивать, испепелять, озадачивать. Я же, безусловно, виновна своей невиновности просто нет тонкости броскость, неловкость и немного печали но даже если нет планет, если мыслимая мною пустота бред, если нет истины все может быть просто немыслимо потому что даже если меня нет посмотри я здесь я здесь есть я есть свет не бог, не босс, не крик, него, сбежавший от тебя кукушки, Я тот, кто пьет из банки, не с кружки, Черкающий в тетради, С разорванным цветком с бумаги в кармане. Не муж, не бомж, не ложь, не вождь того же самого бомжа, Я тот, кто смотрит не в глаза, а в подбородок. Я не боюсь природы в целом, Но это творение вселяет в меня ужас. Не уж, не ас, не поэт, не словоблуд, лишь только женщин, семья проста. Играет джаз и Пугачева, и Райхи, Педипепа, и Челентана, мама. Сегодня словом разбили окна. Из них пустили волны звуков. Ты знала, что без стука не велено входить. Но ты не слышишь. Тяжко дышишь, и сквозь тебя проходит синий свет луны. Ты честный. В руны не пропускают свет. И не кредит, и не декрет, и никаких поблажек. Нужно только заслужить, иначе заработать что вы простили или приняли в свой тайный клуб существ, влияющих на жизнь. Но я не бог, не боск, и даже не вож какого-то бомжачий дом ты не найдешь на карте. А значит, дайте мне уснуть в кровати, где в детстве мы играли в прятки. А сейчас, сейчас играем нечто большее в жизни. Спасибо. Я вам дуже дякую. На жаль, наш ефірний час вже закінчується. Проте в мене є пропозиція. Як ви гадаєте, якщо ми взагалі в нашій програмі зробимо цілу рубрику, тобто будемо знайомити аудиторію з вашими віршами. Як ви гадаєте? Це гарна ідея. Це вже ефірне. время, це Хочеться нагадати нашій аудиторії молодим людям про прекрасне. Багачитися свій внутрішній світ. Для цього не обов'язково тільки писати вірші. Просто шукайте себе, розвивайтесь по-своєму. А ми продовжимо далі. Залишайтеся з нами. Увага! Золоті слова у рубриці Мотиватор. Прості речі, які люди забувають. Проте ми нагадаємо вам про важливе. Верка емоцій, кроки вперед, пригоди, посмішки, кохання, мрії та самостійність. Життя молоді дуже насичене та інтенсивне. Програма Молодіжний портал відповідає такому ритму. Що середи в ефірі каналу ОТБ телетусовка для активної молоді Харкова та області. Незабаром побачимось.